Печь – это не просто предмет интерьера. На ней мы готовим, возле нее собираемся. В доме может не быть стола, шкафа, но без печи в нашем климате не выжить. Помимо пользы в быту, печь сыграла важнейшую роль в философии. Один знаменитый философ пришел к своему когиту эрго сум, находясь в большой печке. Во время военной службы он остановился в одном доме. Когда ему было холодно, он залез в печь. Из-за темноты в ней он задумался, существует ли он, или это иллюзия. Оказалось, по его мнению, что если нечто мыслит, то оно существует. Что не мыслит, то нет. Мыслью, следовательно, существует. По многочисленным просьбам наших подписчиков я снимаю видео про нашу печь. Преимущество металлической печки над кирпичной в том, что ее очень быстро собирать. Прорубились дырку в стене, собрали печку как конструктор Лего. Печка очень мобильный аппарат. Вы можете ее собирать и разбирать сколько хотите. Или чтобы почистить, или чтобы перенести. Вот, например, дверка. Или это круглая штуковина. Также снимаются внутренние стенки. И остальные тоже, если необходимо. Трубы тоже можно легко почистить или сделать ревизию. Преимущество чугунной печки над стальной в том, что она устойчива к коррозии. Каждая деталь отлита индивидуально и подобна другой. Каждая деталь изящной формы. Перед тем, как вы начнете наслаждаться игрой огня за стеклом вашего камина и читать свою любимую книжку, попивая свой любимый напиток, вам надо поработать. Принести охапку дров, чтобы было чем топить. Найти несколько клочков бумаги, чтобы разжечь печку. Открыть окно, чтобы создать приток воздуха и появилась тяга. Перед тем, как растопить печку, нужно убедиться, что там нет мудотека. Необходимо оставлять 2-3 см пепла для защиты. Открываю окно. Ложу бумажки и картон в печку, чтобы проверить тягу. Сжигаю. Убедившись, что тяга хорошая, ложу бумажки, картон. Ложу пару сухих тоненьких дровишек. Многие стальные печи работают по принципу конвекторной теплоотдачи. Данная печь ЮТ-УЖ 602Н работает во всем диапазоне теплоотдачи. Конвекторной и инфракрасной. Равномерно обогревая пол, потолок и все окружающие предметы. Вы можете заметить, боковые стены данной печи наклонены к полу. Жар и приятное тепло от этой печи распространяется до 4 метров. Преимущество данного камина в его экономичности. У нас есть котел, который потребляет 10 кг дров в час и нагревает помещение не выше 19 градусов. И этот камин, который тратит 2 кг дров в час и нагревает помещение до 25 градусов или выше.